Всем привет, с вами Троян, сегодня понедельник, 3 июля 2023 года, информация по аккаунту воины фракции. 23,55 миллиона кунаев, великий мастер 11 место, хотя вчера был в легенде. Так, башня старшего ветра обычная, 16 круг, 195 этаж. И башня старшего ветра фатальна, 9 круг, 100 боссы. Давайте попробуем пройти, получим алмазку на слияние или на продажу. Так, таланты и точность, криты, второй СП, метка смерти, в защите ничего нет. Здесь тактика специальный заряд сил при смене, закаленный организм чемпиона Дэнни. Второй СП, сохранение. Так, Raiden Injustice 2, кинжал духов, буст к урону. Змеиная кожа племени Матока, сопротивляется эффектам, неизлечимость можно накинуть. Буст к здоровью, лунный свет, буст к урону к здоровью. Медвежий клык, буст к урону, вампиризм, криты. У Лю Кенга классик, ржавая бензопила, блокбрекер, эконом второго спецприема. Туз в рукаве, буст к здоровью, пробой щита. Церемониалка, буст к урону к здоровью. Похищение положительных эффектов. И вдоводел все никак не падает, буст к урону. Так, Рейден, классик мой, каменные волны, блокбрекер отряд 19%, режиссерское кресло, криты отряда, синта зла, сопротивление отряда. Метку смерти можем накинуть. И шляпа разбойник, буст к урону к здоровью, щиты отряда. И срезаем 30% силы у противников. В принципе, вроде как несложные. Но если проходить каким-то экспериментальным отрядом, то однозначно 2 попытки. Бой был, кстати, фаталки, где там в ярости, что ли, классический Рейн, Сабзир классический, и еще кто-то был. Вот эти двое, вот, Сабзир классический и Рейн классика, на автобитве просто выносили, и все. Скорпионы МК-11 довели до потери жизни. Его скорп-ударник спас. Но потом вручную включил я уже, и этот ударником проходил сам. Так, нажал второй спецприем, он со своей шляпой. Все, тайминги сбились. Самая, наверное, напряженная башня с этим модификатором и с этой шляпой на X, который заряд силы убирает, срезает. Так, дорогие подписчики и зрители, давайте посмотрим, что выпадет. Ну, скорее всего, наверное, что-нибудь на продажу нам упадет, потому что с башен вообще на слияние не падает. Алмазов вроде небольшое количество, но падает очень мало. Ну да, Лю КТ. Что и следовало ожидать. Ну, другого кого-нибудь сургать я не дала бы. То мне не на 9-м не на 10-м слиянии. Ладно, проходим дальше. Еще две попытки у нас есть. Вот. Так, кстати, у нас тут Михаил к нам залетел. Первое место. Ну, тут 33 вряд ли наберешь. Кто тут нас скинул-то? Ну, кто-то из этих. Ладно. 24 миллиона вряд ли наберем, потому что сыграны практически все. На этом все. С вами был Троян. Всем большое спасибо, кто меня смотрел, за поддержку, за лайк, за комментарий. Всем удачи и всем пока.